Модель Z8 – это саундбар для дома, а также портативная колонка. Он имеет вот такой крутой режим подсветки, напоминающий камин. Всего у этой модели 9 режимов подсветки. Z9 подключается по Bluetooth версии 5.3. Этот стандарт увеличивает скорость передачи данных в 2 раза, а также радиус действия в 4 раза, что составляет 10 метров.